Всем привет! Вы на канале Happy И как я и говорю, я в четверг буду в Снеговой Краине Но мы не смогли в четверг, сегодня пятницу, И мы поехали в пятницу Но как у меня был разрез на Я не смогла взять его и снять видео Поэтому я расскажу, что там было Я была на ВДНХ в Снеговой, Снеговой Краине Да, я... Первое, куда мы пошли, это мы пошли Там, где разные скульптуры Я, кстати, могу могу скинуть фоточки, если вы захотите, и вы посмотрите, да, и видео там еще есть. На видео мы снимали на папин телефон. Ну нет, не про мой канал, просто там. Ну я думаю, что я не, и папа не сможет их прислать, ну потому что они слишком долгие, по-моему. Ну посмотрим, да и первый, когда мы пошли, да, это был дом, там, где скульптуры, там еще была горка, там, где можно было сидеть. ну, просто садись, как на обычную горку у тебя такая, и ты просто едешь. Она была не длинная, чтобы на ВДН, на ВДНХ, пишите, блин, кусать. Ай, вы скажите, кто вот это вот, зараза, кусает. мне смотрите. блин, да. Но мне мешает снимать видео. Блин. Извиняюсь. Пишите, если вам еще мешает снимать животное видео. Да. Блин. Да, и следующее, куда, место, куда мы пошли, это были горки, там, где просто берешь сонки и катаешься. Это было очень важно. на... Ай, на маленькую горку. Посмотрим на него горку сначала пошли на маленькую и там берешь такие круглые сани спрашиваю тебя быстро, обычно либо крутить то есть складывать то я попросила сначала быстро потом в следующий раз тоже быстро а третий раз крутить и потом всегда, потом я пошла на Потом еще два раза скатилась в круча. Потом я пошла на большую горку. И на большой горке нужно очень долго подниматься. Я так устала подниматься. И я была, по-моему, на большой горке, по-моему, где-то была 11 раз. 11 раз я была. Да, и мне эй, мне потом реально мне не, я потом пошла на маленькую потому что на большое я очень устала ходить и там очень высоко и немного страшно ну я не боюсь высоты но там немного так даже не классно съезжать на самом деле как на маленькой ну я пошла на маленькую и потом в конце мы пошли гидомороз морозы и мы пошли, потом еще посидели до мороза, когда да, мы были до мороза, нам просто было а, красно. И потом, когда мы вышли до мороза, мы пошли, зашли в какое-то место непонятное. В какое место мы зашли? А, да, мы зашли в такое место, там, где, получается, там магазинчик, я себе купила пряник, но я его уже съела с бабушкой. Съела такой пряник с повидом, очень был вкусный, ням-ням. И еще я купила себе лисичку такую. Ай, в следующих видео, когда я буду собирать чемодан. Блин, ну, ну пушает меня. В следующих видео, когда я буду собирать чемодан в Закарпатье, я покажу свои лисички, потому что я возьму две игрушки. Это будет моя сова. Ай, поглазик. И еще вот эта вот лисичка. Да, мягкая. Но она может... Ладно, потом я буду говорить, потом вы сами увидите. Да, ну мне очень. И... мне очень понравилось. Ай. Мне очень понравилось, честно. И да... Извиняюсь, потому что вот это вот котяра не кушает постоянно кусай руки мои ноги. не, да. И получается, что... Что там еще, кроме этого, там еще были коньки и вартовые мри. Вартовые мри, я там уже была. Ходила туда, вот. Да, и... Мне очень понравилось, там еще есть коньки, но я на коньки не ходила. Там еще есть куча всего, и у меня было куча фоток, да, потому что там есть миньон, есть, там есть пингвин с Мадагаскара, один пингвин, там куча миньонов, и эти мишки, как эти, как, они называются. Сейчас там я, у меня подушечка, вот, вот такие вот мишки были, только серенькие. Мальчики, девочка, только я, девочка, не смогла сфоткаться, а только с мальчиками, еще я сфоткалась с елочкой там, и снеговиками, да. И там еще куча кафешек которые Да. Там продают горячие шоколад и садись которые у меня уже есть. И у моей подруги не ну, а в камеру, не да. мы Вот, а мне очень сильно понравился это уже было на ВДХ два раза, то есть на вортовых вортовых всего и сегодня что было в Еловой Краине, только это все плохо, потому что э, там все хо... э, находится отдельно. М -м -м -м. Все, хватит. Смотри в камеру. Вот смотри, укунились и видишь, какое клонировка. Все, и мне очень понравилось. И я еще думаю, что я туда поеду. Да. Мне понравилось. Я потом наш мудрый сетку поеду. Так, я хочу не кушать если вам понравилось видео, ставьте лайки, если не понравилось, ставьте дизлайки. Я, по... я думаю, что вы поставите дизлайки, потому что вот его вот котёры мешал мне снимать видео. И видео испортилось. ну да. Ну ладно, всем пока. Подписывайтесь на мой канал. И до новых встреч. Все, пока. Пока-пока. Пока-пока. Выключаем камеру. Бип.